Sportster 883. По повреждениям помят бак с двух сторон, креплением стекла, обломаны ограничители. Один и второй наваривать. Итак, вилка все целая, резина нормальная, переднее крыло целое, дуга шаркнута там с обоих сторон. По хрому все в идеале, подножки все целые, глушителя шаркнуты, покраски так черные, амортизатор целый, поворотник тоже шаркнули, один и второй, стоп-сигнал все целое, задний диск как новый, сидушка целая, двигатель слева тоже без повреждений, крышка единственная, подножки целые, пульты, грипсы, все целое, ручка чуть-чуть стесана, и зеркала, ну не сильно, стекло целое, а нет вставки на приборку.